Вы не боитесь, что уже неделями кашляете без простуды? Если вы долго кашляете, а анализы чистые, температуры нет и никакие сиропы не помогают, это тревожный сигнал. Паразиты, такие как аскариды, способны мигрировать через легкие. В момент их передвижения начинается сухой, навязчивый кашель, особенно по ночам. И пока лечат какой-нибудь бронхит, причина продолжает жить внутри. Это не фантастика. Это клинический факт. Что делать, спросите вы? Сначала очистка от паразитов, а потом уже витамины. Без этого можно долго ходить по врачам без результата. И я помогу пройти путь грамотно и безопасно. Приходите ко мне на консультацию, контакты в описании страницы.